Самое полезное, самое вкусное лекарство при респираторных заболеваниях – это варенье из сосновых шишечек, которые я собираю и варю каждый май. Это варенье помогает при гриппе, ангине, бронхите, облегчает сухой кашель, обладает противоотхаркивающими свойствами. Сосновое лекарство поможет справиться с пищеварительными проблемами. А также оно оказывает тонизирующее действие, поэтому лакомиться им стоит только в первой половине дня. У меня получилась очень хорошая партия соснового лекарства для себя и для своей семьи. А те, кто хочет приобрести это целебное средство, пишите в личку.